если, ситуацию на фронте, все ж таки, вот Покровский напрямок, были бы про то, что мы там от так подруга но то, саме это тут наибольшая проблема, чи все таки таки Ну, судя по всему, военно-политическое руководство, конкретно Путин, поставил задачу взять Покровск, mm -hmm. и мучительно российская армия пытается ее исполнить. Поэтому наибольшая концентрация войск, наиболее наибольшая концентрация вооружений. У россиян и скажем так, плотность огня на километр фронта. И причем там достаточно широкая полоса, да, полуградовый, полуградская, покровская, мирноградский узел обороны по фронту это километров пятьдесят. Вот. И везде они там пытаются что-то сделать, но особенно на юге, но как бы на юге у них уже там все схлопнулось, они оставили там ряд позиций, которые они уже взяли. То есть мы там их откатили. На Севере они тоже регулярно пытаются, тоже особо не получается. И фронтально они там ерзают, и тоже ничего не получается. То есть им Покровск обошелся уже дороже, чем Бахмут, на самом деле, за все это время при этом они как бы нигде не приблизились к самому городу судя по всему уже не приблизится и, и наверное не войдут они в этот в район обороны так и останутся на рубежах Сподіваємося на це, так і безмежно нам подяка і шана нашим захисникам Арті. Але якщо говорити про їхні дедлайни, от є повідомлення про те, що Путін поставив завдання вийти росіянам на кордони з Дніпропетровщиною до 9 травня. Наскільки це реалістичне завдання для них? Ну я чесно говоря, не Думаю, що там прямо от вони забутілись тим, щоб їх там сапог наступив на Дніпропетровщину. там на самом деле до Днепропетровской области где-то километра 4, южнее э, Покровского района э, обороны. Там, конечно, есть активность, но как бы не до такой степени, как мы видим, э, на именно на тех направлениях, которые угрожающие для Покровска. Вот. Поэтому я что-то вот не думаю, что им озаботилось вот наступить на краю Днепровской области, Днепропетровской. Ну, не знаю, я, по крайней мере, этого не вижу на самом деле как бы наши административные границы как-то так расположены, что где-то там допустим у нас до сих пор под оккупацией находится часть николаевской области там, на кенбургской косе там где-то мы еще удерживаем часть луганской области какой-то в районе белогоровки незначительный кусочек да а противник кое-где вошел харьковскому Хотя не так давно как бы мы ее полностью освободили. Ну, то есть, на самом деле, военные вообще не обращают внимания, где проходит административная граница. Я, честно говоря, вот даже и не помню, чтобы эта административная граница как-то была на военных картах обозначена. Вот. Хотя там, миллион карт у меня перед глазами прошло. Я вот не помню этого штрих-пунктира, где это проходило. Я это обычно в Гугле смотрел. Потому что я очень много воевал на стыке между Луганской и Донецкой областью. Uh, и так еще это, Луганск, а, а опасная это по Луганской или или, или, <связано> или или еще Донецкая. <связано> ну, вот до сих пор я что-то вот сомневаюсь, даже, по-моему, Донецкая все. Uh -huh. вот, это не имеет значения для войны. Uh, для Путина, да я тоже не думаю, что он там сильно парится по этому поводу. Он как-то по верхам ставит задачи глобально, Гором взять какой-то, вряд ли он там на тактический уровень опускается. Арля, скажіть, будь ласка, ну наскільки я розумію, якби так не да, ввійшли ми в ось цю весняну-літню кампанію, так і ми бачимо, що в принципі росіяни скрізь тиснуть по всіх напрямках. Ми знаходимося в обороні, так відбиваємо їх просування. Як ми бачимо, значних росіян немає. Тим не менше, як ви вважаєте, чи цього року ми здатні, тоді ми на наступальні саме вже операції наступального характеру. Ну, тобто їх же потенціал, вони можуть ж видохнутися, так, вірно, я розумію, а потім, якби тоді ми можемо задіювати свої сили, чи, чи ні? Ви знаєте, я противник как бы, планування наступальних операцій противного mm тому що, як как би, бы, Наша главная сейчас война в стадії війни на виснаженні. и в этих условиях нам нужно очень осторожно подходить к наступательным операциям особенно с тем качеством генералов которые у нас наличие но возможно вот такие операции как курская которая началась прекрасно бесподобно скажем так вообще ну, вообще сплошные плюсы но выходить из таких операций надо вовремя вот, видите, то есть мы весь успех Курской операции скомкали и как бы нивелировали вот это вот финализацией, когда цеплялись наши генералы за позиции, которые Дуна надо было ставить по абсолютно объективным причинам. Поэтому, вы знаете, вот с таким генералитетом я бы вообще сейчас не говорил ни о каких наступательных операциях. Наша задача сейчас в этой фазе войны, а это фаза войны на истощение, не истощиться самим а нашим оперативным начальникам, если дать возможность куда-то понаступать, поверьте, мы больше потеряем, чем найдем. Поэтому я противник планирования наступательных операций, по крайней мере, на данной фазе войны. Если мы истощим противника и будет речь о добивании, вот тогда можно. Но я таких перспектив в обозримое время не вижу. Ви говорите про вчасний відхід і про те, що генерали чіплялися там за позиції, які давно потрібно було залишити. А робили це чому? Через політичні вказівки чи як? Ну, і за політичне, тому що как це було політичне рішення зайти в Курську область. Ми могли туди, і, як по мені, повинні були туди зайти ще там, в 2022 році, для того, щоб винудити противника частину військ розтягнути на по всей линии соприкосновения, включая госграницу. Причем мы-то вынуждены были везде держать войска, а противник этого не удосуживался. Поэтому как бы, это нужно было сделать давно. Но держать войска в неудобных позициях, то есть когда логистика создает большие сложности обороняющимся, эти, эти позиции надо оставлять и выходить на те, которые удобно оборонять. На удобно обороняемых позициях можно положить перед собой армию и нести, ну, скажем так, разумные, что называется, потери. А на неудобных будет размен один к одному. А это нам совершенно точно не нужно. А в конце этой кампании был размен один к одному. А что, А що потрібно змінювати тоді в підходах до управління? На вашу думку, головна проблематика якої лишається? тому що ми постійно чуємо так через ну складні знову ж таки ситуації, які ми проходимо про те, що якби життя наших бійців на першому плані так приділяється цьому велика увага, тим не менше, якби проблеми лишаються. Тобто, на ваш погляд, от яка найбільша проблема на сьогоднішній день, і що потрібно змінювати в управлінні? Самая большая проблема у нас в оперативном и стратегическом уровне – это военная этика. То есть, если сказать попроще, это система ценностей наших генералов. То есть для наших генералов, для абсолютного большинства, подавляющего большинства, значит, их карьера гораздо дороже, чем жизнь их солдат. И это краеугольный камень, который нужно выкинуть в море. Этих людей уже не поменять. Это вопрос этики. И когда им уже там по 50 лет, это уже не меняется. Эти люди с, эти, с этой этикой умрут. Поэтому их просто надо менять на тех офицеров, у которых жизнь и солдат на первом месте. А карьера на втором. И таких офицеров у нас в армии много. Потому что только на этих офицерах держится стойкость нашей армии. Без них бы мы давно загнулись. Поэтому у нас их много, но вот эта вот прослойка генералов с уродливой этикой, с такой же, как у русских генералов, кстати, вот, их надо просто убрать. Просто убрать, как балласт, без которого мы не сможем, ну, кстати, вступать в наступательные операции. То есть все наступательные операции, которые я видел, они были задуманы людьми с уродливой военной этикой. Поэтому мы принесли огромные потери во время этих наступательных операций. И именно поэтому их не стоит сейчас планировать, потому что нам не хватит ресурсов такими методами воевать. Ну, как бы сейчас мы не воюем, потому что ресурсов на наступление нет. Так куда они делись, эти ресурсы? Вот эти генералы их и угробили в своих этих наступательных операциях. Ну и в оборонительных тоже, потому что они Ой. То есть вот это вот этика, когда ему карьера, там, то есть какая-то посадка и вот нежелание докладывать о том, что мы оставили посадку, а ему проще туда положить там две роты и сказать, что были очень тяжелые бои, мы понесли большие потери, но мы удержали эту посадку. Да в Крабу я видел эту посадку, она в килзоне, ее, ее нужно держать под огневым контролем, а не держать там людей, которые там гибнут. Вот, и вот этого я видел на этой войне сотни раз. Сотни раз. И ничего невозможно с этим сделать, потому что это э, все вот эти боевые операции э, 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 готовятся и реализуются вот тем вот эшелоном людей, у которых уродливая этика.